Оказывается, не все знают, что на Хонде есть подогрев зеркал. На Аккорде он включается автоматически, как только вы запускаете автомобиль в холодное время суток. Если же вам этого недостаточно, можете его включить принудительно кнопку с обозначением REAR. Там же показывается, как обогревается заднее стекло и, соответственно, зеркал. На других моделях Honda на всех присутствует подогрев зеркал. Также включается с задним стеклом, как и на других брендах.